Ну, куда-то в подлодку идет. Ух, дракон. Хоть бы посмотреть, кто ты. Какой ты размерами. Но поднять не могу пока. Ого, пошел. Какая красота. Только-только начинается рассвет. Тишина. Отличная погода сегодня должна быть. Вот здесь возле камыша и остановимся. Друзья, всем привет! Приехал порыбачить на водоем, на котором я уже не был, наверное, больше месяца. Буду сегодня, как обычно, охотиться на крупную рыбу, на карпа или на амура. Ну, кто будет ловиться, того и будем ловить. Есть даже здесь и линь, и карась. Рыбаков здесь практически никогда нету. Взял с собой также прикормку, горох и там немножко кукурузы. Обещают туда ближе к часам к 9 ветер, поэтому я хочу перестраховаться и пару точек закормлю. Еще думаю где, поплаваю, посмотрю. Но вот пока выплывал, рыбка крупная, вся выворачивается посредине водоема, там где большая глубина. Здесь под камышом, в кувшинках, которые рядом, крупной рыбы не вижу, ни роек, ничего не вижу. Но может быть часам 10 она будет и в таких местах крутиться, кормиться. Взял с собой удочку Cold Dragon. Сзади у меня еще есть удочка Феникс про запас и удочка Осни. Это если буду видеть много роек, линя, то буду рыбачить на Осни. Там у меня более деликатная оснастка, шнур потоньше 0,2 и мормышка поменьше. Взял с собой из наживок навозного червя, опарыша, кукурузу, горох. Ну и все. Больше ничего. А, кстати, покажу вам новый шпацак. Ой, сейчас запутался в этих камышах. Во. Небольшой, вполне хороший подсак. Мне больше не надо, так как я катаюсь на мотоцикле, мне вот такие вот подсаки возить совсем неудобно. А этот сойдет. Хороший, я надеюсь, будет подсак. Посмотрим, насколько его хватит. Я приехал, еще было темно. Вот только начинает расцветать. Рыбаков вообще никого пока не вижу. Из рыбаков никого нету. Но, я думаю, на щучку посижаются. Здесь есть щука.
Приедут спиннингисты чуть может попозже. Я рыбачу в основном в будни, когда все работают. Вот из-за этого вы в моих роликах редко когда видите рыбаков. Да, и кстати, на платниках я не рыбачу. Нету ни одного ролика у меня с платного водоема. А хотя хотелось бы, конечно, порыбачить когда-нибудь, как настанут лучшие времена, порыбачить на платном водоеме. За удочку Cold Dragon уже рассказываю в каждом видео. Скажу коротко и ясно. Тест удочки 160 грамм, вес 365 грамм. Крепкая, надежная удочка. Шнур использую 0,41 Power Pro. Американский, не подделка. И мормышка Hayabusa. Крючок Hayabusa. Мормышка весит 1,4 грамма. Из толстой проволоки крючок сделан. С хорошей заточкой, острое жало. Значит, одеваю 4-5 червяков навозных. И сверху одену кукурузу. Попозже, может, буду ловить вообще без кукурузы. Либо попробую горох. Буду экспериментировать. Посмотрим, что ему больше нравится. Пока наблюдаю, роек не вижу. Роек не вижу, но крупная рыба выпрыгивает, я уже говорил. Пока лодку накачивал, видел несколько раз, как вывернулся хороший. То ли карп, то ли амур, не знаю. Вот там водоем начинается, и русло идет вот просто посередине водоема. Вот где кувшинки вы видите, там глубина примерно 2 метра, 1,5. Там посередине глубина где-то около 3 метров. А вот там заканчивается водоем. Там дамба, и возле дамбы глубина до 5 метров. Плывем в ту сторону, смотрим там ройки, закормим пару точек и будем потихоньку перемещаться по водоему в его начало. Может, что-нибудь и удастся поймать сегодня. Посмотрим. Все-таки осень, не будем загадывать наперед. Так, это все лишнее убираем. Во! Вот такая красота. Вот эти даже длинные можно поотрывать. Во! Вот так прямо под тем берегом есть затопленное дерево. Но я этот водоем неплохо знаю. Уже рыбачил здесь не один раз. И хочу там закормиться. Очень часто там крутится крупная рыба. Пока плыву, вижу ройку. Вот она. Вот она. Прямо. Совсем небольшая. Небольшие, в смысле, пузырьки воздуха на поверхности воды. Вот она появляется снова. Это так роется либо карась крупный, либо амур. Но перемещается очень быстро. Вот смотрите, на меня ройка идет. Знаю, пробую опускать, но, по-моему, я его спугнул. Глубина где-то 2,5 метра. Роется. Пробовать на опережение опускать. По-другому никак. Видите, он на меня идет, ройка. Ройки очень быстрые. Не угнаться. Там впереди метрах в 6 от меня дерево начинается, а заканчивается вот где я стою. Вот тут и закормлюсь. Становиться буду вот там под берегом, а
опускать наживку в это место, где я сейчас стою. Вот он, горох. Вот такая раз. Два. Три. Все, хватит. Он тут крутится. Возможно, и подойдет на прикормку. Плывем дальше. Сейчас буду так вот проплывать по всему водоему. Если увижу где-то вот скопление роек, там где он роется или как-то проявляет себя, там еще закормлюсь. Ну вот так вот точки 3 закормлю, не больше. И поплыву дальше искать ройки. Ловить по ройкам, точнее говоря. Плыл по водоему. Смотрите, какую красоту я увидел. Калина. Красная-красная. Даже листья красные. Да, и такое все дерево. Сколько только ягод. Кстати, из калины очень вкусное варенье. И полезное. Ну вот уже и показалось солнышко. А я даже рыбачить толком не начинал. Все плаваю, ищу ройки. Хорошие. Которые не быстрые. А ну-ка. Вроде бы не перемещается, стоит на месте. Плавненько опускаем, опускаем. Роется дальше. И все. Поклевки нету. Опять вывернулся. Как я и говорил, здесь на русле выворачивается. И роется сразу. Роется. Да не клюет. Роется прямо посредине водоема. Или карп, или амур. Посмотрим, клюнет, нет. Пока роется. Прямо там, где у меня... Прямо там, куда я забросил наживку. Ну, все. Перестал рыться. Все ройки в основном по центру водоема. Пока с утра. Прямо напротив дамбы закармливал с утра место, и там вон пузырьки роется. Роется карпуша. Глубина метра, наверное, 4. С утра было солнышко, смотрите, тучками затянуло как быстренько. Но это даже хорошо. Главное, чтобы не было сильного ветра. А тучки это еще даже лучше. Есть поклевка. А как так? Я самой поклевки не видел. Хотел перебросить в другое место. Смотрите, что случилось. Забагрил, что ли? Ну, пока не могу понять, кто это. Наверное, забагрил. Возле самой дамбы. Кто ж ты такой? Наверное.
Куда-то в подлодку идет. Ух, дракон. Наверное, забахать бы посмотреть, кто ты. Какой ты размерами. Но поднять не могу пока. Ого, пошел. Ух ты. Увидел ройку, забросил. Туда наживку. Да, наверное, забарил, потому что давит так, что это ужас. Все, потянул, потянул. Ого. Рыбки. Хорошая рыба. Это чем-то цепляется там. Тянет, смотрите, плыву. Фу-ху-ху-ху-ху. Вот это да. Ну поплаваем. Если забагрил, то отцепится сам. Ну, подсак подготовлю на всякий случай. Так. Подготовил. Сработала точка. Это я там в том месте закармливался. И смотрите, таскает по всему водоему. Вот это парень. Куда ты под лодку пошел? Опа! Ох ты! Ну, все равно скоро устанет. Карп. Уже увидел хвост. Это карп. Это плавником цепляет каким-то. Может обрезать. Ну. Нет, за рот. В рот. Все, я увидел, не забагрился. Нормально клюнул. Ух ты, хороший. Хороший Карапович. Сильный какой. Да подожди ты. Ага. Клюнул так, что я даже не увидел. Вот вам и... Я бы не сказал, что он прям очень огромный, но достойный экземплярчик. Не сдается и все. Ну, дыши давай. Дыши, дыши, дыши. Дыши. Все. Есть. Так, сейчас мы тебя в мешок посадим. Все как положено. Сейчас покажу вам его. Надо будет, как буду монтировать видео, посмотреть. Но поклевки не было. У меня там был пучок опарыша большой и 4 червя небольших. Ну такой хороший пучок на мормышке. Увидел ройку, опустил там под дамбой, как раз то место, где я закармливал с утра. Я закормил тут мест 5, наверное. Так, по чуть-чуть гороха побросал везде. И подплыл, смотрю, ройка опустил. Боковой кивок на месте стоит.
Смотрю, ройка стала перемещаться, в другом месте начала появляться. А их, получается, я так понимаю, было несколько. И я хотел поднять наживку и перебросить ее в то место, где появлялась ройка. Стал поднимать. Есть что-то. И это что-то сейчас вам покажу. Я думал сначала забагрил, а оказалось не забагрил. Во, смотрите какая. Ну, килограмм. Сколько, как вы думаете? Я думаю, килограмм 5, может 6 будет. Ну, в конце рыбалки взвесим обязательно. Так, все, не буду мучить его. Может, еще его и отпущу потом. Посмотрю. Много крови. Но кровь вся сорта. Если он будет себя хорошо чувствовать, то, возможно, я его и отпущу. Так, значит, надо переходить на червя и опарыша. Похолодало, тем более еще и резко похолодало. Поэтому рыбка вся переходит на живой корм. Друзья, ставьте обязательно лайки. Поймать такого красавца в конце сентября, это дорогого стоит. Солнышко хоть опять начало появляться. О, коряга, хорошая коряга. Вот за нее и прицепим. Отлично. Так. О, иди погуляй. Поднимается ветер, это плохо. И ветер как раз вот на дамбу. Ну ничего, я там по всему озеру позакармливал несколько мест. Ничего, поплывем туда, где нету ветра. Я и в кувшинках закармливал места. И в кувшинках, и возле кувшинок. Сейчас покажу, на какую он клюнул наживку. Вот, смотрите. Можно и поменьше, конечно, пучок. Но я такой делаю, потому что у меня большой крючок. Все, плывем дальше. Искать ройки. Поплыву опять сейчас к дамбе. Посмотрим там. Может, уже подошла рыбка опять туда. Потому что я сколько плавал, он там возле дамбы на большой глубине постоянно крутится. Все время там его вижу. Сейчас подплыву к дамбе, посмотрю, если роек нету. Может, минут 5 постою, понаблюдаю. Если не будет, то поплыву дальше по водоему. В кувшинках он будет ближе к обеду, когда потеплеет. Сейчас градусов, наверное, 8, не больше. Холодно, у меня руки мерзнут. Что-то дергает, но это не карп. Дерг. Во, половину червей украла. Постоял возле дамбы минут 15. Роек нету. Либо он переместился в кувшинки ближе к берегу, либо это я его так напугал, когда доставал карпа. И он пока еще не подошел. Поплывем, посмотрим на других закормленных точках, есть рыба или нету.
Проплыл по кругу по всему водоему, по всем точкам, которые я закармливал. Рыбы не видно. А ройки есть посредине водоема, но подул ветер и лодку сносит. Попью чая и, наверное, поплыву опять к дамбе. Водоем небольшой, он может в длину метров 500, в ширину метров 100 и все. Такой небольшой водоем, но рыба здесь есть. Увидел, тут пузырьки появляются совсем недалеко от берега, но я сюда бросал прикормку. Глубины совсем нету. Вон там стоит еще. Роется рядом. Плавненько подниму и туда переброшу. Во. А ну-ка. Зацепился, елки-палки. Вот с утра как-то он, карп, немножко покормился и все. Видел ройки я еще, может 4-5 роек видел. Даже и пробовал опускать. Такие не быстрые, хорошие ройки. Пробовал опускать наживку, не клюет. Ну, что маємо, те маємо. Сейчас поплывем, взвесим рыбу и буду я выплывать на берег. Опа. Ну, почти 7 килограмм. Хороший карпик. Или сазан, скорее всего, что. Темный, хвост оранжевый. Во, красавчик. А ну-ка, давай. Все. Уплыл. Водоем небольшой, рыбы и так мало. Тем более он такой пузатый, наверное, скорее всего, что самка. Пускай подрастает. В следующем году поймаем его уже, когда он будет побольше. Ставьте, друзья, обязательно лайки. Не забывайте. Подписывайтесь на канал, кто не подписан. Пишите обязательно комментарии, всем отвечу. Встретимся на следующих рыбалках. Всем пока!